После празднования Дня Победы 10 мая в Украине отмечают День Матери. В этом году особенно хочется уделить внимание тем матерям, которые совсем недавно потеряли своих детей. Женсовет Запорожской епархии решил устроить встречу для запорожских родителей, чьи сыновья погибли в войне на юго-востоке Украины. По-своему, эти матери внесли очень крупный вклад и дети отстояли то, что отстаиваем мы дальше. То есть первым намного было труднее, чем нам. Это было сырое, это было не это было непонятно. Теперь сейчас хоть какие-то наработки они нам оставили, и мы идем по этим наработкам, нарабатываем дальше, чтобы передать следующим. В день матери в Святопокровском архиерейском соборе отслужили за упокойную литию о погибших воинах. А затем для их родителей состоялся небольшой концерт коллегиума «Джива онлайн» и праздничное угощение, после которого все имели возможность пообщаться между собой и с владыкой Лукой, архиепископом Запорожским и Мелитопольским. Я мама погибшего воина Гаварухи Саши, погибшего 15 февраля этого года. За 20 минут до перемирия и к обстреляли с под Есть комитет солдатской матери. Вот. И одна из участниц, секретарь Света Сиротина, у нее сын погиб в августе месяце. А Похоронила она его только в декабре месяце, только нашла в декабре месяце. Она позвонила, пригласила, что будет молебень, посвященный Дню Матери и по погибшим нашим мальчикам. Я отец погибшего, одного да. из первых да. запорожцев, который погиб 4 июля 2000 14 года, 22 года возрасте. Что я могу сказать? Горе и все. Россию. Вот это пережить, это очень, как говорят, злейшему уровню не пожелать. Я из Днепропетровской области, город Вольногорск. Я нахожусь в зоне АТО. 72-я мотопехотная бригада, 10-й батальон. В Запорожье я в госпитале. В Запорожье в этом храме служит Господу мой одноклассник, отец Константин. И узнав о том, что я нахожусь в военном госпитале в Запорожье, он пришел меня проведать. Сегодня проходила молитва о погибших воинах в зоне АТО. Я пришел помолиться о своем друге Денисе Голубе, который погиб в зоне АТО. В феврале месяца. Каждая мама получила небольшой подарок от владыки Луки. Сертификат на 200 гривен для покупок в одном из супермаркетов города. Конечно же никакие подарки не сравнить с простым поздравлением родного ребенка. Ничем уже не исцелить эту материнскую рану. Но все же мы можем и должны, следуя примеру церкви, всеми силами оказывать свою заботу и сострадание.